Мы приветствуем всех любителей футбола на Днепродвиженском стадионе «Металлург», где сегодня в очередном матче второй лиги чемпионата Украины по футболу в группе «Б». В матче 24-го тура встречается Днепродвиженская сталь. Команда «Энергия» — «Новая Каховка». И поединок. С вами Дмитрий Тимохин и Александр Горбачев, представители футбольного клуба «Сталь». Как из Днира Петровска, по традиции, уже в очередной раз отмечаем. И делегат Федерации футбола Украины. И традиционно о составах играющих сегодня команд. Наши гости — футболисты из «Новой Это Минута первого тайма. Атакует «Энергия». Неплохая подача. Рикошет. Опасно. И тут защитники справляются, спасают «Давыдов» свою команду. И уже... Третьим ударом! Третьим ударом все-таки добивается успеха футболиста из энергии. Новая каховка выходит вперед в этом матче со счетом 1-0. Вот так такая была массированная атака. Вот посмотрите сами. Вот серия ударов пытаются защитники отбивать. Один удар, второй, третий. И вот здесь уже мяч в воротах. Константин Бичевой отличился. 14 номер. Еще раз смотрим повтор этого эпизода. Сначала защитники спас, спасают свои ворота от гола, потом Давыдов, и вот потом уже Бичевой направляет мяч уже в ворота, и Давыдов тут уже не мог ничем помочь. Еще раз эпизод смотрим из за ворот. Права ну вот что, вот ошиб, вот... ошибка, ошибка защитника опять? Посмотрите, тут массивно расстреляли просто тут ворота. Ну тут не повезло немножко, может быть и Давыдову тоже мяч так ударил. о газон. У меня может сократиться до трех. Поэтому... Шутов обостряет игру Шутов на левом фланге. Идет вперед, но можно смелее идти. Прострел, удар сходу. Ну, неплохо все было сделано. Неплохо, кроме одного. Не было точного удара по воротам в исполнении Калинчука. Скажем так, сильная, такая жесткая была передача Олега Шутова. Калинчук подставлял ногу под эту, под эту передачу. Но сделал это ну, не совсем удачно. Ну, мне что понравилось, что он пытался это делать в одно касание. Да, в одно касание быстро. То есть, попади в ворота Максим, то... Тем временем у нас атака Днепрозаженцев. Калинчук. Играет встали, на Кулиша. Ну сложно, однако мяч проходит. Центр, удар и мяч вот. в воротах. Э, Максим ставит, Калинчук. забивает. Да, таки забила этот мяч. И, посмотрите, все-таки прошла эта передача. И Калинчук, посмотрите, как радуется. По такой да? невероятной дуге мяч улетел в ворота после удара Максима. Ну что же, Сталь сравнивает еще в первом тайме. Первый гол Кулиш. Навешивает в штрафную Кулиш, Рикошер. конечно, полдела сделал. И тут неожиданный удар был Калинчука для вратаря Он совсем не ожидал, что вот именно такой был удар дальний от него угол, правый Плюс он, Вадим Жуков, дернулся в другую сторону И на противоходе поймал его Калинчук Не, ну действительно, тут неожиданно сыграл Калинчук вот У нас еще тут рикошет был от Юрия Козина, кстати Ну да, это сыграло какую-то роль все, конечно Ну, ну и, и здорово, конечно, тут А вообще. удар хороший был, зрячий, посмотрите Калинчук зрячий сыграл Сталин под женской энергия новая каховка Сехан с мячом. Рвет идет, с идет вперед, неплохо идет, посмотрите проходит, удар и ну, удар тут не совсем получился у Алиева. хотя А мы ни в чем тебя не обвиняем, Александр. Атака левым флангом, Пулишь снова с мячом, пытается обострить игру. Ну тут не нашел кому дать передачу просто, сместился уже назад немножко. Самый, На... самый мой известный одна <къех> Дмитрий живет в Москве или где он там сейчас? Удар поворота. И спасает свою команду сейчас Жуков. Вадим Жуков капитан энергии на ваших экранах. Именно он спасает свою команду после, против, э, после коварного удара э, Антона Котляра. Хороший удар, плотный в нижний угол. угловой. Котляр подает. Еще один удар, в дальний, не в дальний угол. Не хотят выиграть этот матч, стараться забить мяч именно вот до перерыва, вот, потому что мне кажется они немножко, опять успокоились футболисты, стали. И больше И... старания мы видим в исполнении гостей. Опасный момент был сейчас. Опасный момент. И тут едва не отличился. Сильно бьет вперед. на кулеша. Тут подхватывает мяч Алиев. Идет вперед. Но может разогнаться и обыграть соперника. Посмотрите, что делает Алиев. Удар. Ну вот ударить то поточнее нужно Алиеву. Для того, чтобы забить мяч в ворота соперника. Ведь все сделал правильно. Хорошо на скорости прошел. Обыграл на скорости двух соперников. А вот с левой ноги удар не получился. Тут напрашивался Александр Удар в дальний угол угол, скорее всего. Да, я думаю, что, конечно, нужно было бить в дальний угол, но не получается удар. Ну, удалось продавить Сейхану нескольких своих оппонентов. Вот смотрим еще раз. Хорошо обыграл, хорошо обыграл на скорость тут обыграл, Сейхан пробивал. Ну, Включает, да. У нас другие функции. Тем временем у нас штрафной выполняет его Сергей Пуляев. Опасно, опасный удар был такой неожиданный, может быть, не сильный, но вот такой сложный для вратаря. Однако в угол он не попал. На всякий случай прыгнул там Давыдов. Павел Горебян выполнял этот удар. Тут еще и рикошет был, по-моему. Ли события, из-за которых наших сегодняшних гостей покинули большинство футболистов, которые в прошлом составе играли в энергии. Калинчук. Опасный момент сейчас был у Калинчука. И такой плотный удар был, однако, по центру ворот. Эта команда достойно выглядела в прошлом чемпионате, но ее подстерегла беда. Нередкая в наше тяжелое время. Отказ основного сайта Муковозов. На его счету 8 забитых мячей. Выступает он сегодня под седьмым номером. Также в воротах соперников отмечались Рыженко 4 мяча, Масюткин, Черняев, Филиппов по 2 гола. Тем временем в атака Днепродзержинцев. На острие оказывался Котляр, но Жуков не позволил себя переиграть. История встреч футболистов Днепродзержинска и Новой Каховки берет свое начало еще. Сейчас, Александр, перебить ее потенциально Может перспективная атака у Стали получиться Пока левым флангом Передача в центр тут Выход практически один на один Удар поворотами Мяч в воротах Днепродзержинск выходит вперед в этом матче Отличился Сейхан Али Вы видите на ваших экранах Сумел таки он реализовать Один из своих моментов в сегодняшнем матче И вот обрезка в центре поля у Каховчан э, вылилось в забитый мяч в их ворота. Ну, хорошая передача. Кулиша тут. дал передачу. Да. Э, и посмотрите, порвался Алиев тут и пробился такие вратаря, который практически достал этот мяч, но э, не успел он сложиться так, чтобы достать мяч, который практически под ним шел. И хорошая такая быстрая комбинация, я, видите, сказал перспективная, она из перспективы превратилась все-таки в реальность кто тут и Козин не разобрались, с кем играть, кому играть с Алиевым. Видим, Сихан здорово разобрался в этом игровом эпизоде. Пробил, в общем-то, по центру ворот, но ну, и жук. Не знает, как правильно выбить мяч. Нужно, конечно, пользоваться сейчас не продолжим сам этим. И пенальти. Это 11-метровый. Ну, редкость, наверное, в этом сезоне для стали, Александр. Да, не так часто непродвиженцы получают право на выполнение пенальти. Станислав Кулиш оказывается на газоне. Смотрим вот смотрим ним. этот эпизод. Давайте объективно. Да, да, тут еще и желтая карточка должна быть по большому-то счету. Руками откровенно сзади зацепил Кулиша и пенальти. Ну что же, смотрим, смотрим 11-метровый. И вратарь спасает свою команду. Вот так Кулиш не использовал свой шанс, а вы знаете, ударил без хитростной практически по центру. Ну, не составило голкиперу, э, ну не то чтобы не ставило труда, но все-таки тем не менее э, не настолько сложный был мяч для кипера-гостей. И посмотрите, сразу энергия вперед, окрыленная этим успехом, а это может плохо закончиться для Стали. Опасный момент. Удар поворотом и Да выдал. Опасный выпад э, гостей. Мой удар. Гуляев у мяча и Масюткин. Масюткин бьет. Продолжается у нас игра. ой ой ой, -ой, -ой, -ой. Так и хочется сказать, что ну, просто нужно забивать так, такие моменты. Ники без проблем выбивает мяч. И арбитр дает э, финальный сесток. Матч в Днепродержинске заканчивается счетом 2-1 э, в пользу... Ну, Видите, даже Жука тут проверяет время у арбитра. Заканчивается в пользу Днепродержинской стали, которая побеждает сегодня после серии неудач. Э, с вами был Дмитрий Тимохин и Александр Грабачев. Всего хорошего и до новых встреч в нашем эфире. До свидания.